Да, да, пожалуйста. И я вас попрошу, я извиняюсь, после того, как вы все это сейчас озвучите, нам необходимо копии всех документов, которые у вас есть. Договора, то, что было перечислено. Копии нам сюда дать на комиссию. Потому что не исключено, что мы после проведения вот этой нашей комиссии, мы останемся. Мы будем работать, если нам будет мало сегодняшнего дня, значит мы завтра будем встречаться, будем дальше продолжать завтра вот, и будем принимать решения, э, то, которое будет соответствовать действительности. Хорошо. Пожалуйста. Уважаемые депутаты, уважаемые приглашенные, к сожалению, приходится сегодня говорить не очень приятные ключах, и, честно говоря, я, как заслуженный строитель Украины, меня учили и в техниками, и в институте учили строить, а не создавать и разрывать интриги. Но жизнь так складывается, что можно говорить и об этом. Поэтому давайте вернемся немножко в историю, потом как возник объект, по которому дальнейшим подрядчиком выступала фирма специнженерных поставщиков. В 2012 году Институт Днепрокоммунпроект Днепропетровский на основании решения законодательного комитета номер 2 от 10.01.2012 года разработал проект реконструкции системы водоведения от жилого дома номер 80 по улице Мичурина в городе Каменчуге. Все технические решения, которые приняты в этом проекте, они полностью соответствуют Каменчугской городской программе «Стоки» и генплану города целью проекта являлось строительство автоматизированной насосной канализационной станции для перекачки подбитовых стоков от жилого дома и подачи их по построенной новой канализационной сети в существующие самостоятельные сети города. Строительство этого объекта прежде всего позволяет, позволяет избавиться от существующей старой канализационной станции, которая находится на сегодняшний день. В крайне неудовлетворительном состоянии и которая построена за царя Панька, скажем так, с отступлениями и с невыполнением требований техники безопасности. Строительством данного объекта оно позволяет улучшить санитарно-эпидемиологическую ситуацию в жилом массиве в районе улицы Мичурина. В дальнейшем, в соответствии с проектной сметной документацией, которая прошла э, укнс экспертизу, имеет высуну, УКНС-экспертизу экспертизы и которая утверждена в установленном законном порядке, вот, тендерный комитет управления капитального строительства провел открытые торги. Раскрытие пропозиций конкурсных торгов состоялось 4, 3 2014 года. Э, в торгах принимали участие. ТОВ «Специальный Город Алчевськ, то «Коммерс енергії компанії, город Київ, то легко проєкт, город Кремічук. Цену учасни, пропозиції учасників. Спецінжені 135 тисяч, «Коммерс енергії компанії 141 тисяча, то легко Проект 145 тисяч. Акцент про пропозиції состоялся 224 2014 года. Найболее экономически признана пропозиція товариства з обмеженою питанням, спецінженірних постач на сумму 135,1 миллион триста пятьдесят 14 гривень. Договор на виконання робіт було э, підписано 21 мая 2014 року. года. Какие-то вопросы? Нет, нет, мы обсуждаем. Срок выполнения работы, согласно этого договора составляет 7 месяцев, то есть по 31 декабря 2014 года. С 26.08.2014 года значит, был подписан, был перечислен 26.08.14 года. Да, я прошу не ответить. Давайте, мы потом все, все, дело, все это дело соберем. Подчеркиваю, мы, что, мы что, не что, не что, что. подписан 21.05, но, к сожалению, это начальство проплатило деньги только 26.08.14. Первую часть. Первую часть в сумме 202 тысячи 8,8. Оставшуюся часть 20 202 тысячи проплачено было аж 24.11. Поэтому сейчас уже парируя то, что будет претензия по срокам, берите отсчет от 24.11, когда окончательно будет перечислена сумма аванса. Вот. И должен подчеркнуть, что несмотря на то, что только в ноябре месяце, 24 ноября, были перечислены деньги, но уже 11 ноября практически была подписана первая форма, где-то на 330 тысяч, в которой уже была отработана первая часть аванса. Следует отметить, следует отметить, что если проанализировать договорную цену, договорную цену, предоставленную подрядчиком, то в ее составе из 1 352 договорной цены 796 957 гривен составляют материал, то есть стоимость материала. Вот. И на сегодняшний день, на сегодняшний день работы в полном объеме закончены. Подчеркиваю, что никаких двух с половиной миллионов не было и речи. Нигде такая сумма не зафиксирована, ни в договорной цене, и тем более платежных документах, согласно которых перечислены деньги подрядчики. На сегодняшний день по объекту реконструкция системы водоведения бюджетного будинка номер 80 по улице Мельчурина проплачено 738 тысяч с договорной цены 1 352 352, в составе которого 796 тысяч только стоимость материала. То есть мы видим с этого, это все подтверждается платежными документами, платежные документы здесь. Комиссия, члены комиссии могут с этим ознакомиться при, после того, когда я доложу основной материал. Также в 2014 году были выполнены работы по крайне важному объекту для города. Это строительство части коллектора по улице Пролетарской от улицы Октябрьской до улицы Ленина. эти работы проводились без тендера, потому что сметная стоимость объекта и договорная цена была всего 255 тысяч. Но следует отметить, несмотря на то, что работы выполнялись в таком месте, где интенсивные движения, вот, э, работы выполнены довольно качественно, в кратчайшие сроки, то есть практически в течение недели, многие кремичаны, вероятно, помнят, что были определенные неудобства. И в конце недели фирма отчиталась о том, что работы в полном объеме закончены. Работы выполнялись, еще следует отметить такой момент, что все эти работы выполнялись по новой технологии, методом направленного бурения, горизонтально направленного бурения. Это новые технологии, которые сейчас успешно применяются при строительстве инженерных сетей в целом в Украине. Такая технология, она избавляет жителей города от дискомфорта, связанного с разрытием траншей, вот, восстановлением дорог, упрощает в плане сокращения норм времени вот, на выполнение данных работ и, в общем-то, является наиболее прогрессивным на сегодняшний день. Путем прокола, да? Нет, это не прокол. Это направленная, метод называется, вы тоже у меня есть технологический процесс, это при желании вы можете с ним описание, можете ознакомиться, направленное горизонтальное курение. Есть много методов существует, которые позволяют выполнять работы без методом, методов, но это один из наиболее прогрессивных на сегодняшний день. Значит, формы 2 по Мичурина, по Мичурина закрывают выполнение работ, это такие будем. В ноябре были закрыто 411 тысяч, 24, 11, 535 тысяч, и в декабре было закрыто 353 тысячи. Итого, с учетом экономии стоимости материалов, 1 миллион 300, 300 тысяч 794 000. Еще необходимо остановиться на таком моменте. Вот где-то звучало неофициально о том, что якобы там материалы закупались в Харькове и так далее. В Харькове? В да. То, что финансировали сепаратисты. Я прошу прощения, у меня... Вся сумма, да, вот, то, что у Миллион? Это Обсервного миллион триста тысяч. Миллион триста тысяч, то, что по Мичурина. По Мичурина. Да. Вот. И... И 255 846 по улице Пролетарской. По улице Пролетарской. В составе 255 тысяч по улице Пролетарской материалы составляет 58 694. И еще небольшой штрих. штрих. По реконструкции бездопирного коллектора. Материалы закупали за за заглушки, комуты, внучки з'єднані на сумму 3564 топ Ольвия Инвест, город Харьков. Цемент, песок, полиинвест, город Харьков. Это не говорит о том, что его возили. Э, то есть предприятие зарегистрировано, зарегистрировано в городе Харькова, а его структурные подразделения и договорная, поздоровая деятельность позволяет э, отправлять и производить загрузку в городе Кремичуге. Щебень, то локомотив сервис, город Киев, 945. Труба полиэтилена, Труб Плаз, мистер Киев, на 32116. Тройники Оля Юнес, Миста Харьков, 7 тысяч. Переходники среду, и штук средов Оля Юнес, Миста Харьков на 14 584. Итого 58 гривны в составе смертной стоимости на строительство данного объекта. По, по Мичурино, По Мичурино, сейчас, прошу Ковичурина. Трубы полиэтиленовые. Торговый димп Пласт м. Киев, на сумму 132 241. бентони то комплект сервис, м. Василькин, Киев. Киевская область, на сумму 383 514. Задвижки. топ Армопрофит, город Харьков, 20 974. Кабель. топ «Поливия Инвест, 51 424. Сборные железобетонные колодцы, 15 720. Насосы, насосное оборудование. Топ Таунхаус Билдинг, место Киев. 193 тысячи 83. В сумме 796 тысяч 956. Все это подтверждается платежными документами управления капитального строительства, и это свидетельствует о том, что на оккупированной территории никаким сепаратистам деньги эти не приходили. Так. В отношении, в отношении того, насколько э, качественно выполненной работы имеется акт на проведение э, пробивального гидротехнического гидравлического окружения на пилотрофонах бизнеса подписаны представители подрядчика, представители заказчика, представители эксплуатирующей организации. А эксплуатирующая организация? Эксплуатирующая организация ⁇ водоканал. водоканал. <coughs> Что еще? Были такие слухи о том, что работы выполнялись техникой водоканала, людьми водоканала и так далее. Я хочу сказать, что подрядчик не имеет, заказчик не имеет права вмешиваться в хозяйственную деятельность подрядчика, но тем не менее, когда мы проводили тендер, мы получали подтверждающие документы, необходимые справки о том, специалистов, какие специальности имеет это предприятие и какой техникой предприятие собирается выполнять работу. Так вот, работы довольно такие необычные, специфические, я бы сказал, сложные, оборудование сложное это, американское оборудование. Вот все основные работы выполняли специалисты фирмы специнженеринг поставщик. Может быть, может быть. Какой-то Ваня или Петя работ, выполнял какие-то э, непроизводственные работы, это законом не запрещено. И когда приходил наш инженер, так туда, у него, у него на лбу не написано было, какую фирму основную представляет. Примерно, если бы даже он работал и в канале и в свободное от основной работы время по трудовому соглашению выполнял непроизводительные работы на этом предприятии. Это что, запрещено? Но я говорю, что этой информации мы не располагаем. Есть довидка, довидка так с печатями, все подтверждающее о том, какую технику предприятие планировало использовать при выполнении этих работ, арендованную технику. Есть договор аренды. То есть все это документально подтверждено. И последнее. Я как строитель хочу сказать, что фирма. Это профессионалы своего дела. И побольше таких организаций, которые бы работали в городе Кременчуге. Наш город от этого только бы выиграл. Я должен вам сказать, что практически на сегодняшний день ни одной организации в городе, которая настолько качественно, настолько профессионально, кратчайшие сроки, может выполнять аналогичные работы. Хорошо, мы вас услышал Спасибо. Спасибо.